ему Зейнеп. Но сегодня, так же, как ты когда бил меня, я рискнула жизнью своей дочери доверия. Снова еще один. А? Те мужчины, на которых ты надеялась победить тебя, ты права. Я могу тебя понять. У меня был отличный отец. У него не было денег. И мы голодали. Ходили раздетыми. Станем за нее горой. Станем защищать. Это принесет тебе счастье. В детстве мы с братом играли в шарики. Так он специально поддавался, чтобы я была счастлива. А вы с собой не играли? Могу поспорить, что это ты смотрел. Значит, дело дело. Очень быстро. Только не смей говорить мне о замужестве. Да. Продукты были, да? Есть какие-то зацепки? Да, конечно, проходите.
правильно, но я не думаю, что он сделает что-то такое. Господин, ну давайте не будем себя обманывать. Никто не похищает человека с хорошими намерениями. У вашего приятеля проблемы с психикой. Если он не получит от Зейнаб желаемого, он может причинить ей вред. Не дай бог. Вот именно. Она и для нас очень важный человек, член семьи. Что-то случилось. Чем мы можем помочь? Я готов искать вместе с вами. Нет, мы уже везде смотрели. В доме, в магазине, там их нет. Я знал, что их там не будет, и здесь тоже. Знакомого. Склад. Куда он мог отвезти девушку? Не знаю. Я его близкий друг. Он все обсуждал со мной. И я про такое место не знаю, господин Барыш. Уже придите в себя. Разве он виноват? Ну все, все. Все. Спокойно. Господин Барыш, пожалуйста, умоляю, отыщите мою дочь. Госпожа Сакене, У меня никого нет, кроме нее. я спасу ее, обещаю вам. А пока что мне надо в участок. Я тоже. Давай, все. Прошу, господин Барыш, дочка. Хочу, пожалуйста. Я прошу тебя. Не кричи. Нигде у тебя точно. Если будет помощь, мне тоже сообщи. Не трону, не надо меня бояться. Ты что-то хочешь? Меня тошнит. Наверное, укачала по дороге. Да и ты гонишь как ненормальный. Воды? Да. Она разбита сейчас, и сразу стало легче. Она знает, что мы едем. Откуда? Я плачу за вас. За полицию я уже поставил. Мама. Посмотри на нас. С утра даем показания, а дома чечевичную похлебку делаем. Сложно это обычное дело. А что поделать? Ничего не... Ой, он испытал. Я хочу, чтобы он хоть раз улыбнулся. Хочу, чтобы он стал свободен. Дай бог оба вернутся живыми и здоровыми. Вернуться. Конечно, так и будет. А потом...
сильные отеки при беременности. А ты еще и в страшном стрессе из-за Мехди. Но не переживай. Это каштановое масло творит чудеса. Спасибо. На дороге были пробки. Меня было нелегко привести сюда. Не говори мне нет, Зайнаб. Ты же не хочешь меня огорчить. Мы выйдем из этой комнаты. Моя красавица-доченька. Я реально встречаться буду. 100 пудово.